Эта лампа, скорее всего, бесконечная. Потому что вроде как ничем не заряжается. Хотя если она... Ах, ты ж ебать, серьезно, птица-убийца? Серьезно, чё, блядь, дура, что ли? Ты ж ебать, серьезно, птица-убийца? Серьезно, чё, блядь, дура, что ли? Хуя, сразу видал скримак. Возможно, это ветка. Если это ветка, откуда ей, блядь, падает с такой высоты, непонятно. Скорее всего, это птица-самоубийца. Ей надоело здесь жить просто. Серьезно, она пустая, да? Надо было добавить... Нужно ходить смотреть по окну, да? Как Сильвер был. Нужно было добавить возможность съебаться игроку с самого начала. Просто где-то съебаться. Ты ж ебать, серьезно, птица-убийца? Серьезно, чё, блядь, дура, что ли? Так как через неделю ко мне вроде как приедет напарник, если меня здесь вообще останется. Получается, здесь будет 7 уровней и 7 дней. Ты тут приходил ночью? Серьезно? Блин, ну смотрится, вот не знаю, поначалу игра смотрится прям нормально. Знаешь почему? Потому что что-то нагнетает, что-то назревает. Что-то тут нагнетает. Вроде поначалу все так просто, это поначалу все так прикольно. Но если это я принес лак, с другой стороны, чё я, блядь, ботинки не снял? Ебать. Хо-хо-хо-хо-хо-хо, ебать. Хо-хо, нахуй, не хо-хо, хо-хо, блядь. Так, ладно, это взял, масленку взял, это взял. Чемодан, что такое? Ебать, серьезно, птица-убийца? Серьезно, чё, блядь, дура, что ли?